що могло відбутися 9 травня з Лукашенком? Інфаркт, чай з полонієм чи ще щось? Ну, во-первых, ничего с ним 9 мая не случилось. Он приехал очень больным. Мы видим, у него рука была привязана. Он болен. Что, да, Путин несколько раз рассматривал сценарий ликвидации Лукашенко в предыдущие годы. Очень был близок к этому и во время президентских выборов. Помните эту историю с десантниками, направленными в Минск. Потому что Лукашенко отчаянно сопротивлялся все эти последние 23 года власти Путина, полному поглощению Белоруссии, России. Но я не думаю, что сегодня Москва заинтересована в уничтожении, физическом уничтожении Лукашенко. Потому что это создаст им очень большие проблемы. Очень большие проблемы. В этой обстановке те поражения, которые они терпят в Украине, ослабление их, посмотрите, по всему постсоветскому пространству ослабляются их позиции. В той острейшей борьбе за власть, которая развернется после смерти, возможно, по естественным причинам. В них є механізм – це безпосередня окупація, створення тої чи іншої провокації, якоїсь там, не знаю, терористичного акту, створення якоїсь там підпільної групи, яку вони, наприклад, профінансують і завезуть. І після того запускається сценарій, який використовувала свого часу і радянська влада. Так, вводяться танки, і ми розуміємо, що білоруська опозиція може не встигнути. Во время украинского наступления они бросят все силы, откроют еще второй фронт от Беларуси. Нет, у них положение отчаянное. О настроении белорусского народа мы не говорим. Оно было продемонстрировано во время революции 2 года назад, подавленной жесточайшим образом. Но дело в том, что и белорусские силовики, то окружение Лукашенко, они его поддерживали в том, что они не хотели становиться мелкими членами Российского Министерства внутренних дел или других силовых структур. Они тоже держатся за формальную независимость Беларуси. В Армении он не может навязать свою линию. Как он будет сейчас в момент наступления украинских войск проводить силовой сценарий Беларуси? Смерть Лукашенко – это будет просто дополнительной политической и военной катастрофой Путина. Поэтому вопреки всем христианским традициям, пожелаем этому военному преступнику, товарищу Лукашенко, счастливо скончаться в ближайшие дни.